Добрый день, дорогие друзья! Сегодня предлагаю связать вам вот такой замечательный узор, который идеально подойдет для теплых вязаных вещей, для кофточек, свитеров. Мне кажется, даже для вязаной шапки будет очень хорошо смотреться. Раппорт этого узора 18 петель плюс 1 петля для симметрии и 14 рядов в высоту. Давайте приступим. Буду вам показывать на примере одного раппорта. Для этого я набрала 21 петлю. 18 петель это раппорт, 1 петля для симметрии и 2 кромочные петли. Первый ряд. Кромочную петлю снимаем, далее 1 лицевая, это петля для симметрии, далее раппорт. Нам нужно перекрестить 2 петли влево. Можно это сделать таким образом. Подхватываем сзади вторую петлю, вытаскиваем спицу и меняем их местами. А можно сделать по-другому. Я буду делать так. Возвращаем все на место. Провязываем сначала вторую петлю за заднюю стенку, затем 2 вместе. Это мы перекрестили петли с наклоном влево. Далее нам нужно перекрестить 2 петли с наклоном вправо. Для этого разворачиваю наши петли и провязываю сначала 2 вместе лицевой за переднюю стенку, затем первую и сбрасываем петли. 4 лицевые, 1 изнаночная, 4 лицевые, перекрещивание петель с наклоном влево. Провязываем вторую петлю за заднюю стенку, затем 2 вместе. Перекрестить петли с наклоном вправо. Разворачиваем наши петли. Сначала провязываем 2 вместе, затем еще раз первую петлю. 1 лицевая. Это раппорт узора. Второй изнаночный ряд. И также хочу сказать, что все изнаночные ряды вяжутся просто по рисунку, где изнаночные изнаночными, где лицевые лицевыми. Ну, один ряд провяжу вместе с вами. Кромочную снимаем, где изнаночные петли провязываем их изнаночными. Где лицевые провязываем лицевыми. И кромочная. Третий ряд. Кромочную петлю снимаем. 1 лицевая в начале ряда, это петля симметрии. Далее раппорт. 1 лицевая. Перекрестить 2 петли с наклоном вправо. Разворачиваем петли, 2 вместе, затем первую петлю еще раз провязываем. 5 лицевых. 1 изнаночная, 5 лицевых, 2 петли влево, провязываем вторую петлю за заднюю стенку, затем 2 вместе, 2 лицевые. Это раппорт узора. Пятый ряд. Кромочную снимаем. В начале ряда 1 изнаночная, это петля симметрии. Далее раппорт. Перекрещиваем 2 петли вправо, 6 лицевых, 1 изнаночная, 6 лицевых, перекрещиваем 2 петли влево, 1 изнаночная. Это раппорт узора. Седьмой ряд. Кромочную петлю снимаем, 1 изнаночная петля для симметрии. Далее раппорт. 6 лицевых,
Перекрещивание петель вправо. Разворачиваем наши петли. 2 вместе. И затем первую еще раз. 1 лицевая. Перекрещивание 2 петель влево. 6 лицевых. 1 изнаночная. Это раппорт узора. 9 ряд. Кромочную снимаем. В начале ряда 1 изнаночная, петля симметрии. Далее раппорт. 5 лицевых. Перекрещивание 2 петель вправо. 3 лицевые. Перекрещивание 2 петель влево. 5 лицевых. 1 изнаночная. Это раппорт узора. 11 ряд. Кромочную петлю снимаем. В начале ряда 1 изнаночная, это петля симметрии. Далее раппорт. 4 лицевые. Перекрещивание 2 петель вправо. Перекрещивание 2 петель влево. 1 изнаночная. Перекрещиваем 2 петли вправо. Перекрещиваем 2 петли влево. 4 лицевые. 1 изнаночная. Это раппорт узора. 13 ряд. Кромочную снимаем. 1 изнаночная. Это петля симметрии. Далее раппорт. 3 лицевые. Перекрещивание 2 петель вправо. 3 лицевые. 1 изнаночная. 3 лицевые. Перекрещивание 2 петель влево. 3 лицевые. 1 изнаночная. Это раппорт узора. Готово. Мы провязали с вами 14 рядов в высоту. Далее повторяем все с 1 по 14 ряд. Не забываем, что все изнаночные ряды вяжем просто по рисунку. Как видите, довольно простой узор. Вяжется быстро, легко и приятно. Спасибо всем за внимание. Пока-пока.